Шанская килька. Боевая. Кто вот здесь много травы живет? Может, там дедушка с бабушкой?
симпатичная. Красивая. Только вот придется далеко ее отсюда выбросить. Да тихо ты, дура. Тихо. В общем, первая рыбка. Красивая. Весело долбят. Ух ты. Притапливают прям что-то. Ну это такая мелочевка. Поплавка не видно. Я его сам даже не вижу. За чего-нибудь еще такая местная. Ракель, ты откель такая. Какая боевая рыбка. Ну что, попробуем что-нибудь интересненькое зацепить. Другие сапоги брать. Да ладно. Хрен на себе.
Кто-то боевик. О, тихо. Вот это ты хватанул. Я уж думал, что-нибудь серьезное. Ну что, в принципе, можно плыви и сапоги поменять, что ли. Значит, здесь бандиты тусят. Да ладно. Ё-моё. На. Кто там? Давай сама цепляйся. Не-не-не. Попозируй. Ну пойдем. Пойдем отцепляться. Инструмента у меня нету с собой никакого. Да вообще просто так. Ты все успокоилась? Нет, да? Так, ясно. Ты думаешь, мне хочется сопли твои собирать? Давай отцепляйся. О, все, стой. Прям вообще отлично. Блин. Иди покатайся. Давай, цепляйся. Не хочет. Будешь отцепляться сама? Не пачкаться из-за тебя вообще прям, ну, вообще никак не хочется. Понимаешь? Understand me? Ни инструмент у меня, ничего нету. С собой. Тихо. Только не надо вот. Блять. Сука, ну ты еще испачкай меня. Так и придется тебя брать в руки. Тихо. Вот дурище, а? Что там, видно что-нибудь? Видать.
плывешь, что ли? Сопливый. Вот это хватануло. Какая гигантская. О. Ох, какой малыш хватанул. Эти сосиски, я знаю, как брыкаются. Так что потом без пальцев останешься. О! Плыви, дурында. Ну дай тебя подержу ты. Ах ты злая собака такая. Ах ты голодная собака. Вот я тебя еще раз поймал. Еще будешь смотаться, нет? Ну ладно, плыви давай.